Ну что, вот я и добралась до тишины и уединения, но тишины у нас не получилось, так как у нас веселая компания. 120 километров мы проехали до этого хутора, это Мядельский район. Вокруг ни души, полная тишина, только поле и лес. Здесь, кстати, можно половить рыбу. В лес зашла, но была недолго, покушала немного черники. Беседка, батут, площадка, купель. Жарилось мясо, готовили салаты, были душевные разговоры. Ну, а к вечеру уже танцы и веселье. Посмотрите, какое поле красивое. А именно вот в этот сосновый лес не решилась идти, далековато. У детей была своя программа, у кого-то рыбалка. Приехали мы сюда в пятницу, а уехали в воскресенье. Что тоже слюнки потекли. Короче, если кратко, было примерно вот так.